Всем привет, меня зовут Михаил, и сегодня расскажу, как развести костер в сыром либо холодном лесу. В принципе, я думаю, что эти вещи схожи, думаю, вам будет полезно. Так, ну что ж, приступим. Теперь нужно определиться с местом, где мы будем разжигать костер. Вот у нас маленькая речушка, которая слегонца уже подморозилась. Вон льдышки, все в них. Так, как подготовить место для костра? Нужно расчистить все сухие щепки, траву, чтобы тут было все чисто, чтобы в дальнейшем не поджечь то, что кругом. И рядом не должно быть сухих кустов. Да, это очень важно. Для розжига подойдут тут всякие такие гнилые ветки, дрова. Даже сейчас вот в морозную и во влажную погоду можно найти вот такие гнилые вещи. И внутри там мы найдем достаточно сухие щепочки. Да. И вот как раз эти щепочки нам для искры, грубо говоря, и нужны. Это очень важная вещь. Сейчас я собираю эти щепочки. Также можно собирать кору, ну, естественно, не влажную. Лучше всего подходит кора от березы. Вон я вижу просто березу, но как многие делают, просто подходят и ножом вырубают кору. Так делать не надо, потому что у дерева потом это все долго заживает, и дереву плохо от этого. Так, сейчас я эти щепочки положу. Так, чтобы они были. Так, щепочки есть. Пойду за березой. Вот, как говорится, и сама береза. Как стоит собирать кору? Я уже сказал, что ничего вырезать тут не надо. Мы видим у березы вот такие вот ответвления. Вот как раз они нам и пригодятся. Хоп, сделали вот так, все. Мы березе ничего плохого не сделали. Вот такие можно собирать. Чем больше, тем лучше. Чем хороша березовая кора? Тем, что она, грубо говоря, как резина горит. Очень хорошо. Вот. Все, собрали сколько надо. Березе даже помогли. Так. Ну что ж, пойдемте соберем еще немного палочек сухих, ну более-менее, и будем уже разжигать. Так, ну что ж, все принес, и теперь будем разводить костер. Побольше щепочек сухих. Разводить будем с помощью огнива, потому что с помощью зажигалки и спичек любой может. Да и если они намокнут, то особо ничего хорошего не будет. А огниво оно не намокнет. Да. Ну, если у вас скажете, я огниво не купил. Если огнива нет, то можно камнями. Так. Вот так выглядит огниво компании Gerber. Это не реклама. Я бы тогда назвал магазин, где я покупал. Так что вот так вот есть попроще. Это такое. Тут свисток идет. Сигнал СОС подавать как. Сами выбирайте. Так, пошло. Постепенно начинаем подкладывать наши маленькие кусочки коры. И уже начинаем класть маленькие палочки, щепочки. Так. Чтобы они подсушивались от огня. Потому что они не сухие. Можно и поменьше щепочки. А то что-то булыжники кидаю какие-то. Ну, самое главное, мы развели огонь.
Так. Немножко помогаем огню. И не забывайте, что нужно постепенно увеличивать толщину веточек. Все толще и толще их складывайте. Более широкие по диаметру. Что еще сказать? Видите, я складываю таким шалашиком. Костры вообще есть разные. Есть шалаш, костер. Это для того, чтобы быстро обогреться самому, потому что огонь будет высокий. И чтобы высушить вещи какие-либо. Есть также костер колодцем. Он долго горит достаточно. Вообще есть разные костры. Я вам как бы рассказал про основной, который можно развести и тем самым как-то спасти себе жизнь. Надеюсь, что это видео было полезным для вас. Если есть какие-то вопросы, задавайте. Хотите, подписывайтесь. Хотите, не подписывайтесь. В общем, всем удачных походов и пока.